Я буду считать Лёнину строку и на её. Лёня, она была как все, неповторима. Мою, она была как все, неповторима. Рождала в нас смятение и кураж. Но как-то, увидав ее без грима, я повторил 3 раза «Отче наш». Лёнина, любовь на раствадушке не сложилась. Любовь на раствадушке не сложилась. С тех пор с тобой мы пополнели малость. Когда ты раньше на нее ложилась, ни ты, ни раскладушка не ломалась. Лёнина, мне качество хорошее мешает. Мне качество хорошее мешает. Примерно честность, выгляжу как слон. Примерил скромность, нет, не украшает. Примерил наглость, но Ален Делон. Лёнина, а где русалки? Может, не листятся? Пускай мне все грехи мои простятся. Вон полдеревни, все моя родня. А где русалки, может, не листятся? Да, не листятся тоже от меня. Лёнина, прекрасно, по-моему, болтали в ожидании оргазма. Вчера с тобой не выключили газы. Да, мы вчера не выключили газ. Болтали в ожидании оргазма. И он пришел, но, видимо, без нас. Лёнина. Подходит очередь моя на хату с краю. Подходит очередь моя на хату с краю. Я о женитьбе стал подумать всерьез и пригласил к себе Марусю, розу раю, но вместо них приперся Васька Шмороз. Лёнина. Кощей сел на иглу, и нет Кощея. Кощей сел на иглу, и нет Кощея. Он сразу потерял свое лицо. Теперь его не вижу вообще. Осталось только утка да яйцо. Лёнина, все заняты кусты, кругом роялят. Идет милиционер и зеньки пялит, и думает, вот тебе и на. Все заняты кусты, кругом роялят, а музыки не слышно, ни хрена. Лёнина, она с Акеллой путалась, Отелло. Она с Акеллой путалась, Отелло. Отелло только криво усмехнулся. Так значит, Дездемона насвистела, сказав мне, что Акелла промахнулся. Лёнина прекрасная. Бог дал попутчицу, а с нею бес попутал. Бог дал попутчицу, а с ней попутал бес. Я только раз прижал ее к груди. Она ж такую преподала ликбез, что я домой вернулся PhD. Лёнина, доверчив, близорук, влюблюсь на ощупь. Доверчив, близорук, влюблюсь на ощупь. По-русски говорю и понимаю, женюсь. Жену, пожалуйста, без сёщек. Вдов не богат, косой, слегка хромаю. Вот эту Лёню я читал. Немало дам не полегло со мною. Немало дам не полегло со мною. Как будто это так уж тяжело. Теперь-то я покрылся сединою. И все само собой полегло. Это грустно было. Лёня, свое до нашего, сказал мне косметолог. Свое до нашего, сказал мне косметолог. Свое лицо, одежду и белье. И также мне сказал сексопатолог. До нашего, плохое, но свое.
Ленина. Конфуз, мадам, зато как тверд я духом. Проблема есть с потенцией и слухом. Чего-то мне сегодня не везет. Конфуз, мадам, зато как тверд я духом. Хотите брошусь на фашистский взор? Ленина, не приставай, добьешься, пожалеешь. Вот ты сидишь со мной, от страсти млеешь. Не хочешь, чтобы тебя я приструнила. Не приставай, добьешься, пожалеешь. Я трех мужей уже похоронил. Ленина, она сказала, что дружить не хочет ночью. Она сказала мне, что рву я страсти в клочья. Она сказала, будто я борзею. Она сказала, что дружить не хочет ночью, а хочет только днем, и то в музее. Вот это веселый Ленин сейчас будет...